Доброго ранку! З вами програма «Наше здоров'я» і я її ведучий Руслан Фесенко. Як відомо, лікувальне мистецтво передається із покоління в покоління, тому часом лікарі створюють цілі династії. Про це наша сьогоднішня програма. Медичні династії в нашому регіоні, як і у всьому світі, їх є досить багато. Напередодні професійного свята медичних працівників в нашій програмі стартує нова рубрика Професійність через покоління, присвячена саме цікавим медичним династіям, що є в Кіровоградській області. І розпочнемо ми цей цикл з досить відомої медичної династії Шевчук. років. Власне, імена цих хірургів відомі і далеко за межами нашого регіону. Шевчук Микола Тодорович. За своє недовге життя він врятував життя тисячам хворих. Був не просто досвідченим хірургом, а віртуозним фахівцем своєї справи. Заслужений лікар України, громадський діяч, депутат обласної ради багатьох скликань. Про цю людину можна розповідати годинами. А крім усього іншого, він виховав такого ж саме талановитого хірурга-сина. Олександр Миколайович Шевчук тривалі роки є завідуючим відділення абдомінальної хірургії в обласній лікарні. И ему и еще рассказать про свою улюбленную профессию. Родители мои после окончания института были направлены сюда в Кировоградскую область непосредственно, и отец мой проходил интернатуру на базе 4-й -го городской больницы по хирургии, и в последующем был направлен на работу в Светловодскую районную больницу. Поэтому все вот эти, скажем, там прохождение интернатуры, перемещения с родителями, все то, что его становление в жизни проходило у меня на глазах, потому что, естественно, находился вместе с ними постоянно. И он прошел очень большую и сложную школу, начиная от простого хирурга рядового, от доктора интерна, хирурга, хирургического профиля в условиях 4 больницы городской, потом рай... хирурга, работающего в районе в Светловодской центральной районной больницы, в последующем главного врача Компаниевской центральной районной больницы, Потом его переход в Кировоград, переезд в Горздравдел, в Облздравдел, то есть все его восстановление, занятия медицины, непосредственно хирургии, все это проходило у меня на глазах. Работать хирургом это все-таки очень сложно на самом деле. Это особый режим жизни, там времени и так далее. Ну, мне очень сложно. Я думаю, что каждый к этому приходит по-своему и нет какого-то одного рецепта, который мог бы, там, скажем, ответить на все вопросы по всей видимости, должно быть какое-то внутреннее желание заниматься тем или иным видом деятельности и точно так же в сфере медицины, потому что, скажем, медицина, она очень многогранна, есть различные профессии, скажем, терапевтического профиля в той же самой медицине, есть хирургический профиль, и там есть и хирурги, и хирурги различных профилей, есть врачи рентген лаборанты и так далее, то есть это очень сложно, это сугубо индивидуальный выбор, но по всей видимости, та родители определенный, скажем, какой-то аспект на плане выбора профессии, та семейная атмосфера, которая есть, она тоже по всей видимости влияет и на выбор самой профессии, и на тот такую, скажем, узкую специализацию. Конечно же, личный пример родителей и личный пример отца для меня, например, ну, скажем, очень во многом повлиял на выбор моей будущей профессии, потому что Естественно, я как бы тоже через себя пропустил все эти там, и ночные вызовы, и там переживания каких-то тяжелых больных, и какие-то непонятные тяжелые случаи, которые дома там и обсуждались как-то и... Э приводились какие-то определенные примеры, конечно, это все откладывает определенный отпечаток, и поэтому, скажем, какая-то преемственность в плане занятий медициной и в будущей подготовке там, как специалиста, она имеет очень большое как бы, значение и очень большое влияние. Поймите правильно, то есть подготовить на сегодняшний день врача и научить, это очень сложно, весьма сложно, тем более в сегодняшний день. Конечно, если у тебя рядом есть человек и учитель, который может тебе подсказать, открыть какие-то там секреты, какие-то определенные нюансы. То, что иногда для других людей приходится там тратить на это колоссальное количество времени, чтобы дойти к этому, ну, если у тебя есть такой, скажем, человек, который готов тебя научить, показать, рассказать, это тоже как бы большой плюс и тоже м -м, очень сильно помогает и в выборе профессии, и в дальнейшем становлении как врача. Скажите, а вот у вас растут сыновья, вы хотели бы, чтобы они были связаны с профессией медика, как вы вот видите их будущее? Мне бы, конечно, хотелось этого, но тем не менее, якобы никакого давления с моей стороны на моих личных детей на сегодняшний день нет. У меня старший мальчик заканчивает школу, поэтому я готов поддержать любой его выбор в его профессии. Если он захочет медициной заниматься, мне, конечно же, будет приятно, потому что отец мой был врачом, был, я считаю, прекрасным хирургом несмотря на то, что он занимался, скажем, и управлением медицины, работал длительное время главным врачом и врачом в районной больнице главным. Тем не менее, все эти годы, это можно четко проследить, не было ни одного из таких моментов, где бы он ни был, он всегда работал хирургом. Хоть на полставки он совмещал, и совмещая, скажем так, он выполнял достаточно много операций, и достаточно сложных, и трудоемких, и технически сложных операций. Поэтому, конечно, мне было бы приятно, если бы кто-то из моих сыновей продолжил, э, вот, скажем, такую династию и занимался медициной. Сколько примерно все-таки вот вы сделали операций? Сколько Николай Тудорович за жизнь? Ну, понятно, точно невозможно сказать. О нем я могу сказать, скажем, у него были очень хорошие учителя в свое время. Это люди, проработавшие в Четвертой больнице и он всегда с очень большим трепетом и уважением к ним относился и всегда вспоминал их, то есть это те люди, которые дали в руки ему профессию. И, конечно, в то время достаточно много было выполнено операций. Сейчас я не могу так подсказать, но, скажем, еще работая в областной больнице, он очень достаточно много и широко оперировал, был оперирующим хирургом. И где-то порядка 150 до 250 операций в год он выполнял. Это очень много, это большая колоссальная нагрузка. Ну, 150-160 операций в год, это если посчитать, получается, через день практически операция должна была быть, без учета, скажем, выходных, праздничных дней. У нас в отделении, вот у меня лично, и у наших докторов достаточно большая нагрузка в плане хирургических вмешательств. Мы оперируем практически 4 дня в неделю на 2 стола, по 8 операций в день, вот на все наше отделение. Мы способны и пропускаем где-то порядка 8 операций в день. Поэтому нагрузка достаточно большая. В плане цифр, ну, я могу сказать, скажем, там, за последний год-два, вот цифры я могу озвучить где-то, но ну, порядка 410-420 операций это у меня было за прошлый год. Поэтому считаю, что это достаточно, достаточно много. Скажите, а вот те молодежь, которые в этом году, допустим, поступят в мединститут и пойдут в эту профессию, что бы вы в двух словах им пожелали? Медицина и особенно хирургия это очень тяжелый труд, как физический, так и моральный. И нужно быть готовым физически. И морально эту работу делать, потому что это тяжелые пациенты, это какие-то определенные осложнения и смерти пациентов. Нет докторов, которые занимаются лечением пациентов, у которых нет, скажем, и каких-то осложнений, и неудач, и летальных исходов. И каждый работающий врач, потеряв пациента, думает, все ли он сделал, и правильно ли он сделал в данной ситуации. Поэтому перед тем, как сделать такой серьезный и, я считаю, сложный выбор в жизни и посвятить свою жизнь медицине, нужно очень-очень хорошо подумать, взвесить все за и против и подумать о том, готов ли человек связать свою жизнь с такой сложной, ну, скажем, и благородной профессией, как врач, медик. Мариана Юрьевна, очень много, конечно, медицинских семей в нашем городе и в нашей стране. Наверное, вообще в этом есть какая-то закономерность в плане того, что возникает интерес у последующих поколений от того, как они видят, как работают родители. Как вы считаете? Ну, я с вами согласна, потому что на самом деле слово греческое, слово династия – это по-украински «пануванье». Естественно, ребенок, когда он рождается, даже еще когда он в луне матери, он воспринимает все то, что с окружающей среды. Но определенным образом, конечно, это отзеркаливается на его мышлении, на его поведении, на его, скажем, будущих мыслях, залаживании профессий. Хотя чувство, скажем, ответственности врачебное, чувство долга перед пациентом, ну, это, конечно, впитывается с молоком матери, потому что всегда можно научить человека технической профессии определенным, скажем, навыкам, определенным стандартам. Вот, быть медиком, это должно быть от души, это должно быть искренне, это должно быть ответственно очень, и это должно быть на самом деле не научить, а это почувствовать, проникнуться этим. И, конечно, очень большое влияние – это воспитание родителей, о том, в какой сфере растет ребенок. Вот так вот произошло и в нашей семье. Я родилась в семье уже, ну, скажем, еще не медиков, но студентов. Они на то время познакомились и жили в городе Черновцах. Это очень красивый западноукраинский город. Учились они оба в мединституте, вот, на лечебном факультете. И я, скажем, была зачата еще в студенческие годы, и уже последние экзамены мамы, когда происходили выпускные экзамены, вот я уже родилась и сдавала вместе с мамой с грудным молоком эти экзамены. Потом судьба их распределила в город Кировоград, ну и скажем, врачебная династия, мама работала терапевтом в первой городской поликлинике. тогда еще это было поликлиническое объединение, это были центральная, центральная городская больница на валах теперешняя. Вот отец начинал свою скажем настоящую историю врачебную четвертой больницы городской скорой помощи, он был врачом скорой помощи потом прошел, скажем, тернистый путь до областной больницы, работал и в сосудистой хирургии, и в ожоговой хирургии. На сегодняшний день он работает в гнойной травматологии и заведует поликлиническим отделением областной клинической больницы. Меня судьба тоже, скажем так, научила или подтолкнула быть медиком, будучи еще маленькой, я помню, мы жили в частном доме, и кошка немножко придавила голубя. Ну, и мне хотелось этого голубя спасти, я его решила, что его надо прооперировать. Вот, и, ну, несмотря на то, что, да, девочка, маленькая, возраст, я взяла, потрошила его так, как положено, ну, там, что-то, что-то я ему, какие-то операционные вмешательства делала. По жизни не боялась ни жаб, ни каких вот все время с родителями, будучи на каких-то отдыхах где-то у водоемов, всегда приносила в руках жабу, и ну, никто из, скажем, других людей не понимал, как это ребенок, который, ну, скажем, это пресноводное животное, которое, ну, его все дети боятся, ну, жаб в медицине, знаете, что над ними всегда делают какие-то химические физические опыты, их обучают, то есть ну, вот как предмет, скажем, физиологии и э, технического обучения организма человека ну, в таком состоянии, как он происходит, правильно. Поэтому как-то э, все-таки и родители, и не боязнь что-то делать своими руками, желание помочь э, страждущему, да, желание помочь людям, которые нуждаются в помощи, меня определили в том, что я закончила школу, ну вот, восьмой колледж с биохимическим уклоном. Естественно, это уже было, скажем, больше веяния на медицину. И по стопам родителей я поступаю уже на то время, это Буковинская академия медицинская, ну и опять-таки заканчиваю лечебный факультет. И когда стоял вопрос о том, что после четвертого курса все-таки ну, человек должен определяться в сферу, как, в какой он, в хирургии, в терапии будет работать. Какой. Естественно, у отца были свои видения, у мамы были свои видения. Вот. Пыталась, пытались, ну, скажем, они с цели направить. Ну, для меня это было, скажем, уже выбрана цель. Я в институте была в, на кружке э, на микробиологии на втором курсе, на четвертом курсе уже на э, дерматовенерологии. Ну и так получилось, что я стала врачом дерматовенерологом. Я не, не говорю, что я не терапевт. Много есть терапевтических познаний от родителей. Ну хочется верить в то, что я тоже буду когда-то микрооперировать. Вот это тоже папины задатки. Ну но, но, тем не менее специальность абсолютно другая. Вот. Ну, когда стоя, стал вопрос о том, что, скажем, повышать свой потенциал и, скажем, совершенствовать себя уже в роли управленческой, ну, наверное, тогда отец был более против, и, а мама была, она, может, видела во мне задатки руководителя, она в меня поверила, и ну, в тот момент, когда первые вот шаги становления, Естественно, она была за отделением, много она мне помогала, по телефону много регламентирующих документов советовала. Ну, то есть было у кого и спросить, и посоветоваться с кем. И, ну, скажем так, тоже организаторская должность в медицине это тоже определенный этап учения, который, естественно, родители опять-таки помогали, они направляли, они понимали о том, что это еще один виток в жизни. Поэтому какую-то благодарность, какая-то вера все-таки есть. То, что они выучили не только доктора, а уже и организатора управления. Вот. Ну, в надежде, конечно, у нас у меня растет маленький сын. Хочется верить, что он продолжит нашу династию. Вот. Если это будет, скажем, хирургическая, он мужчина, вот, пускай дедушка его научит, то с точки зрения ну, терапевтической, опять-таки, я ему передам все азы, которые а мама покойная мне передала. Вот. А он сам должен выбрать путь. Но, тем не менее, он всегда очень ему нравится присутствовать, допустим, на, со мной на каких-то осмотрах. Вот. Он не боится ни крови, не боится перевязок, не боится операционных, не боится ну, абсолютно... В лечебном учреждении он как рыба в воде. Вот он уже вырос до 8 лет, и он чувствует себя ну, скажем, нормально в, в сфере медицины. Окрім династії лікарів, в нашому районі є і чимало династій медичних сестер, наприклад, лише в обласній станції переливання крові. Їх декілька. Ольга Олександрівна Котова пропрацювала на цьому підприємстві 31 рік, і в її родині чотири людини присвятили своє життя медицині. Моя професія мені подобається. Працюю я з задоволенням. Працюю 13 років на станції переливання крові. Другий рік старшою медичною сестрою відділу виробництва препаратів крові. До цього 10 років працювала в кіровоградському будинку дитини. Прикладом наслідування моєї професії була моя мама. Вона знаходиться на заслуженому відпочинку. А працювала на станції переливання крові 39 років. Мій дідусь пройшов всю війну, працював рентгенлаборантом, а в мирний час працював в дитячій поліклініці. Також моя сестра працює на станції переливання крові. Нашу сімейну медичну династію продовжила також і моя донька. Вона закінчила медичний кіроворадський медичний коледж і працює у дитячій обласній лікарні. Медичною сестрою, чому все таки у вас таке єдинство в виборі медицинських спеціальностей? Нічого дивного цьому немає. Нам ця професія дуже рідна і близька. Тому і вирішили продовжити професію далі. Родина Хіченко один з яскравих прикладів професійних династій медиків-фармацевтів. Сергій Васильович Хільченко керує підприємством ліки Кіровоградщини. Поруч з ним працює рідний брат, ну, а розпочалася ця династія значно раніше. Отець демобілізувався після війни е і вернувся додому. Він поступив в медицинское училище, наше кіровоградське. І В ньому училась і мама. Они там і познайомились, вони закончили фельдшерский факультет. училища Кіровоградського. І так далі їх Судьба. Сначала они были в Медведевке работали, это Чигринского района в свое время. А потом в Компаневке, и так в Компаневке они и остались. И вот все время отработали там. Мама всю жизнь, сколько я помню, она на скорой помощи постоянно, фельдшером. А отец у него был вариант работы, он и в санитарно-эпидемиологической станции работал и в центральной районной больнице работал. До Какая была у вас мотивация выбора этой профессии? Мой одноклассник поступил в Запорожский институт на фармфакультет и пригласил меня приехать посмотреть, как они там учатся. И мне очень понравился институт, тем более с медициной уже немножко имею, к медицине имею отношение немножко. Ну и решил поступать. И поступил тогда. В 81, да, 81 году поступил, в 86-м успешно закончил их. Сколько уже лет вы в фармации? Ну, в 1986-м закончил, приехал в родную компаниевку провизором-технологом. Потом уже, когда переехал в Кировоград, возглавил уже Инкопмарк Медсервис. А потом Василий Кузьмич Мостный предложил мне Кировоградскую областную корпорацию «Фармация». Конечно, пришел, я вам скажу честно, на... так не хотелось уходить с предприятия, того, которым руководил, где все в порядке, где все хорошо, и пришел на разруху, на полную. Все надо было собирать в кучу, все надо было делать, работать. Ну, года 3-4 потратил на то, что действительно это все мобилизовал, делал, собирал, чтобы все по крупиночкам предприятие стало достаточно мощным, не только в Кировоградской области, но и на Украине. Старшая дочь Ира тоже закончила Запорожский медицинский институт, факультет фармации. Работала в Киеве ну, по семейным обстоятельствам. Потом переехала сюда, в Кировоград, и в Знаминке сейчас работает, возглавляет филиал Лика Кировоградщина. Как медицина, как фармация. Как хлеб, все это востребовано в первую очередь. Но для того, чтобы стать хорошим, классным фармацевтом или провизором, надо в первую очередь постоять за рецептурной стойкой. И когда к тебе люди относятся так, как ты к ним относишься, это самое большое качество фармацевта, когда тебе благодарят за то, что ты обслужил прекрасный человек. И я очень горжусь теми людьми, которые у меня работают, на которых просто ходят в аптеку. Это очень приятно. Я бы пожаловал именно фармацевтом и провизором не думать о том, что в первую очередь это большая заработная плата. Она со временем не всегда у каждого будет. Не все начинают постоянно сразу с больших денег, все начинают постепенно. Но факт тот, что если ты провизор, ты должен понимать, что провизор или фармацевт ты несешь на себе ношу медработника, который обязательно должен заняться в первую очередь людьми, которые к тебе пришли, обслужить их, чтобы они ушли довольны от тебя и э, с обширной информацией о тех препаратах, которые им э, предлагают э, фармацевты, провизора, ну и, естественно, назначение докторов. Каждый раз, когда человек приходит в аптеку, э, ты делаешь выбор за него. И в силу, в силу того, что сейчас люди и считают деньги, и в силу того, что сейчас препаратов очень много разных производителей одно действующее вещество, именно фармацевт или провизор может помочь человеку, может предоставить ему то или иное лекарство, то, которое больше поможет, а менее, да, индивидуально, конкретно этому человеку. Вот это все как-то вот мой отец продумал еще тогда. И естественно, я как дочь, которая я очень люблю и уважаю своего отца, я пошла учиться в Запорожский государственный университет, тогда еще институт. Благодаря своей профессии я встретила своего мужа, любимого своего мужа. И до сих пор сейчас мы работаем вместе, как единое целое, на одном предприятии. Очень важно не только в семейной жизни, а в жизни взаимоотношений между разными людьми, как я назову, это общение на одной волне, когда люди друг друга понимают с полуслова. Это вносит только комфорт в общении между нами. Кіровоградському обласному кардіодиспансері ми поспілкувалися з представниками двох медичних династій. По перше, це родина Кузнєцових. Я закінчила Одеський інститут і как би по. ну, не знаю, хотелось остаться там же, но вышла замуж, и вот по... муж у меня кировоградец, и посему так получилось, что я приехала в Кировоград, и вот это мое первое место работы, кстати, кардиодиспансер, 24 года назад, вот меня приняли сюда, и с этого места более никуда, и я чувствую, что это мое, по крайней мере, говорят, что если встаешь утром и хочешь на работу, значит, это твое, и ты любишь действительно свою работу, и как бы казалось бы, устаешь, да, вот каждый день думаешь, ну, уже закончился бы день, там, устал, но, скажем, ночь прошла, и думаешь, как-то мои больные, надо бы на работу пойти. Теперь подробнее о вашем сыне. Получается, у вас в семье два кардиолога. Сына зовут Егор, да, и, в общем-то, решение поступить в медуниверситет, наверное, созрело, может быть, в последних вот классах школы. Выбор был, но выбрал вот он все-таки медуниверситет, в общем-то, мне, если честно, хотелось, да, чтобы, как говорят, династия была и все. Поступил, занимался, скажем, неплохо. Вот. Но как бы я боялась, как оно будет, вот на самом деле на практике. Интернатуру он проходил у нас здесь. И, в общем-то, как бы это меня успокоило, что это его, что это ему нравится. Я вижу, как он относится к пациентам, как он относится к своей работе. В общем-то, ну, если оно будет и так дальше, я думаю, что из него получится неплохой врач. Человек, который растет в семье, которая состоит только из медиков, ну, скажем так, у него нет особого выбора в дальнейшей своей судьбе. И образ мышления, тот, который формируется с детства, он уже предполагает какое-то определенное развитие вот именно по стезе медицины. Родители, конечно, всячески старались мой выбор предопределить всеми доступными методами и средствами. Поэтому, в общем-то, можно сказать, что основная мотивация и, собственно говоря, мой выбор ⁇ это в основном заслуга моих родителей. Отец имеет огромнейший стаж работы. Он более 40 лет проработал собственно говоря, врачом, хирургом, оперирующим хирургом. Распределился он в Кировоградскую область, в Ануфриевский район. Там он начинал свой профессиональный путь. Затем был переведен в Кировоград, где открыл отделение сосудистой хирургии. И вот с тех пор, собственно говоря, до недавнего времени бессменно трудился как заведующий отделением сосудистой хирургии Кировоградской областной больницы. Продолжает работать как врач-ординатор этого отделения, достаточно активно дежурит, оперирует. То есть, в общем-то, не хочет расставаться с профессиональной деятельностью со своей. Как я не старался убежать подальше, но тем не менее наши специальности где-то перекликаются несмотря на то тяжелое положение медицины в Украине, в котором она находится, э, несмотря на все трудности работы, несмотря на, в общем-то, и, скажем так, не такое уж безоблачное будущее, но тем не менее оптимизм есть, и я надеюсь, что мы своей работой э, безоблачное будущее медицины в Украине обеспечим. С вами была программа «Наше здоровье» и помните, что здоровье — это ваш найважливіший капитал.